Друзья, всем привет! Кто хочет научиться профессиональному массажу с выдачей сертификатов, вы можете пройти мои курсы, онлайн-уроки по массажу на моем сайте курсы массажа Ольги Бугановой. Ссылка будет в описании к видео. Сегодня я покажу массаж с некоторыми движениями из антицеллюлитного массажа. Также как иногда приходят ко мне клиентки и просят сделать общий массаж, но плюс антицеллюлитный. Но с другой стороны, да, что такое общий массаж, тоже немножечко скажу об этом, что общий массаж может быть любым массажем. И название общий массаж – это лишь обозначение тех мест, где будет проводиться процедура массажа. То есть если мы делаем все тело, ноги, бедра, то есть ноги, руки, спину, шейно-воротниковую зону, все, этот массаж будет общим. Но общим он может быть разным. Он может быть антицеллюлитным общим, может быть лимфодренажным общим, может быть, например, лечебный массаж спины в сочетании с антицеллюлитным массажем в области ног. И тогда это тоже будет общий массаж. Когда у меня клиенты записываются и просят записать их на общий массаж, я всегда уточняю, а какой результат вы хотите получить. Кто-то говорит, что я хочу убрать лишний объем, избавиться от целлюлита, и тогда я понимаю, что это будет антицеллюлитный общий массаж. Вернемся к нашему массажу. Я сегодня буду делать тоже общий массаж. Общий массаж. На самом деле просто обычный массаж для проработки мышц, но не очень глубокий, с добавлением антицеллюлитных движений. Сначала я делаю более мягкую технику, более поверхностно. И уже минуту через 3-4 я начинаю делать более сильные движения. И вот эти мягкие движения я могу выполнять больше, конечно, чем 3 минуты по ощущениям у клиента. Могу даже 2 минуты или 5 минут. И потом я могу чередовать с антицеллюлитными движениями, достаточно такими более глубокими, более сильными, чувствительными для клиента. И часто клиенты говорят: ой, мне чувствительно, да, там больновато. И тогда я перехожу опять на более плавные движения. Секунд 10-15 делаю более плавные. И потом опять могу сделать такие сильные движения. Опять же, здесь есть нюансы. В том плане, что некоторые движения будут ощущаться сильнее клиентам, если большое количество масла. А некоторые движения будут ощущаться слабее. Здесь важно понимать, какие движения требуют большого количества масла, а какие вообще можно выполнять без масла, чтобы они были более чувствительными. Лер, больно здесь? Да, чувствительно? Угу. Внутренняя поверхность, она всегда более чувствительна. Здесь я делаю послабее. Если мне хочется тоже делать посильнее, то можно такие движения более глубокие сделать. И потом чередовать с более поверхностными. Сейчас движения направлены на мышцы больше, чем на подкожно-жировую клетчатку. И обязательно в методиках по коррекции тела я работаю не только с проблемными зонами, но и затрагиваю смежные зоны. Также для того, чтобы простимулировать в них кровообращение, простимулировать лимфу, но тоже все по ощущениям клиента.
будет большой ошибкой, если я буду чувствовать, что здесь в икроножной мышце есть напряжение, и моя цель будет эту мышцу расслабить за один сеанс и как можно быстрее. Да? Вот это вот за один сеанс и как можно быстрее часто приводит к негативным результатам, таким как когда клиент не остается на следующие процедуры, ему больно, он не хочет приходить. Все должно быть достаточно выносимо, постепенно, от процедуры к процедуре. Увеличивать нагрузку, увеличивать силу движений. Сейчас более такие мягенькие, да, более поверхностные. Хотя и сильно тоже давлю, давление чувствуется, так как я работаю весом тела. Спину держу определенным образом, чтобы не уставать. Также вы можете приобрести урок, который называется «Как стать успешным мастером массажа». И там все, кроме практики, какие лучше кушетки покупать, какие полотенца, какого качества должны быть, по какому маслу работать. Все для вашего удобства и для того, чтобы начать профессионально заниматься массажем. Также вы можете работать частным мастером. Для этого тоже особых усилий не требуется. Главное научиться теории, понять, как это делается, и много-много раз это повторять, ошибаясь и учась на этом. Главная практика. И еще очень важный момент. Рекомендую обязательно мастерам массажа ходить на массаж к разным мастерам, для того, чтобы чувствовать, какие движения нравятся, какие неприятны, какие движения лучше брать в работу. Потому что у каждого мастера будет своя техника и свой набор любимых движений. Мне нравятся те движения, которые более продуктивны для клиента и менее энергозатратны для мастера, то есть для меня. Эти движения мои любимые. Вот как раз о этих движениях я рассказываю в уроке по коррекции тела. Ну и в остальных уроках переходите в описание к видео и заходите на мой сайт, приобретайте онлайн-обучение. Я буду всегда помогать вам, буду всегда с вами на связи и отвечу на все вопросы. Пока!